Друзья, всем привет! Сегодня 28 лютого. Вот такая погода. Гарно. Уже запахло. Запахло весной. Панельки работают. Завтра уже весна у вот. нас. Трекер наведенный на солнце безкоштовну энергию, безкоштовное опаление. Сегодня я вам покажу, сколько же станция генерировала у лютом. Станция у меня из двух инверторов. На одном инверторе 6 кВт панелей. Это, это поле на трекере и на даху. И там еще один трекер, там 2,8 кВт. Не подивимось а генерации. Дубасят сегодня целый день, дубасят. Я уже не знаю, куда ей девать ту энергию. То только вот этот народный аккумулятор, хиба что ей можно и задубасивать. Вот. Такая погода, ну, в общем. Друзья, ну, я уже сказал, что на, на, трекере 3 кВт, и тут там трохи больше трех. Ну, все, чтобы трекер и эти панели стационарные, то трекер зараз, зараз еще трекер генерует 2,3 кВт, а вот эти панели только 400 Вт. Вот такая вот разница. И бы еще эти панели были на трекере, то генерация была вообще больше. Там я... В общем, зараз покажу, сколько я Итак, ребята, дивимся генерацию. 28 Значит, 2 киловатта залетает заходим в меню так 671 киловатт за февраль первого числа так вот по дням двигаемся покажу сики по дням станция заинвала вот по 17 уже киловатт то пришло, пришло, пришла генерация, и вот после десятого, бачу, да, какие жирные, по 30 киловатт день, по 26, ну, это тут был снег, бачите, это там кто-то рассказывает, что панели под снегом вырабатывают, вот это снег не почистил, вот так вот панели вырабатывают под снегом. Так. Ну, вот так вот она вот 18-го 19-го, самые такие были продуктивные дни, типа 35 киловатт. И сегодня тоже, сегодня таки самый продуктивный день, уже 35,8, сегодня рекорд. Ну, ну во-первых, день больше, и сегодня мы же нет дней, точки не было. Так, дивимось другой инвертор. Почитаю на той трекер еще попадает солнце. А на этот уже нет. Сейчас посмотрим, сколько же он генерировал здесь. За сегодня тоже рекорд. 15 кВт. Генерировано. Сейчас посмотрим загально. Так, загально. Загальная выработка тут 272 кВт. Тут трохи кнопки заедают, поэтому по дням что за то покажу но правая кнопка больше заедает в общем вот такая вот выработка ну, раз пойдем В общем посчитаем Ходим. так пока я тут еще переходил тут так. уже набежала вообще это 672 с половиной так надо выйти 672 6 киловатт сегодня рекорд вообще абсолютно больше 37 киловатт будет сегодня рекорд 28 февраля максимальная генерация за весь месяц топля тут 36 и там 15 51 киловатт генерировано за день так в общем суммарно сейчас посчитаем все эти за цей месяц 6 киловатт панелей 672 киловатта с 2,8 панелей 272 но тут еще меньше потому что здесь тень тут тень падает на него там надо обрезать дуже высокий горизонт надо его убрать поэтому тут мало летом оно будет идти в половину меньше вот. то есть если тут будет 600 то тут будет 300 то есть, ну, а сейчас такая вот разница потому что тень в общем, 944 за лютый. Вот это было 359 в прошлом году. 672 и 359. Это такая разница. То есть, все зависит от погоды. В этом всем грузе был такой лютый продуктивный и очень гарный. Так, продолжаем. Продолжаем. По споживанию. 110 киловатт. Я взял из сети. День-ночь. Ну, я их не буду считать. Там, сука, день, сука, ночь, потому что у меня есть излишки. Вот они позже. Вот и 150 киловатт с из инвертора. Дневное время. и то есть оно. Счетчик я их не учел. Общее потребление 260 киловатт. Но это приближенно. Я там, не знаю, до копеек не высчитывал нет такой необходимости будет там через пару недель будет перерасчет и мне сбросят его на почту поэтому кому интересно могу снять видео сколько более точно заработала станция ну по приближенным подсчетам вот у меня излишек получается 684 киловатта 944 минус 260, 684 киловатта пошло на продажу. Ну, цена излишек получается по 6 гривен. Ну, где-то ориентировочно это 4000 гривен. 4000 гривен станция заработала в феврале. Вот, эти 4000 гривен, это окупилось полностью, ребята, окупилось мне отопление за прошлый месяц, за позапрошлый месяц и за газ. Вот это 4000 гривен. То есть бесплатное отопление. Фактически. Но деньги пока, конечно, не выплачиваю. Там задолженность висит. Но будем надеяться, что когда-то погасится. В этом месяце у меня к оплате 0. Я ничего не плачу. Так вот, как бы это главное, что я. У меня нулевые затраты. У меня бесплатное электричество в этом году уже, уже более пяти лет станции. Очень удобно. И вам тоже рекомендую. У меня на канале есть видео там конкретно. В следующих видео тоже засниму, как подключить зеленый тариф. Как бы это выгодное дело. Это, конечно, если бы он был просто аккумулятор, то ничего такого подобного не произошло. Можно с ним играться, играться, но отдачи такой бы не было. В общем, такое вот видео было, кому было интересно. Пишите, задавайте вопросы, подписывайтесь. Всем хорошего настроения, до встречи в эфире. Всем пока. Так, ну это в следующем уже видео сниму вам обзор.